Ух ты! Ух ты! Ночку в лесу повел, песню сочинил. Сейчас домой приеду и нужно записать. Эх, нет никого. Я что, пешком что ли домой пойду? А я не знаю, где дом. Хотя нет, кто-то едет. Здравствуйте! Добрый вечер. Вы меня до города не довезете? Да, конечно, залезай назад, там свободно. Обяжете меня. Да, действительно, много места. Море место, до дачи еду. Че, может в багажнике? А давай посмотрим. Да, дела. И долго оно у вас тут лежит? Ну, пованивает немного. Ладно, закрывайте. Да, места и вправду много. Ну, вроде я уместился. Можем ехать. Ну все, завелись, поехали. Вот я с дачи еду, пылесос починил, кабачки в этом году, знаешь, какие, вот какие! А тыквы видел? Видел. Разъездились. Слушай, ты что-нибудь против музыки имеешь? А, Да нет, я, можно сказать, и сам сочиняю. Ну да, давай врубим. Ну, этот рок, он нехороший, плохой у вас вкус. Давайте я вам лучше спою песню, которую я ночью написал. Ну да, давай, Коль, не шутим. Ну чё, играть-то будем? Играем. Изгиб гитары желтой ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Купол неба большой, звезды снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Итак, сегодня очередной сбор дани. В прошлом месяце, Джонни, у тебя был просто отменный товар. Что же ты сегодня принес мне, Джонни? Сколько раз тебе говорить, я не Джонни? Чёртовы копы обложили мою стоянку. Я чуть не лишился головы, если бы нет. Босс, он мне не нравится. Может, я его завалю? Фреда, успокойся. Ты разберешься с этим, но немножечко позже. Джонни, ты хороший человек. Я бы не хотел портить с тобой отношения, тем более убивать. Но я же хотел... Но твой чертов язык...
Джонни, до добра не доведет. Меня не волнует, что ты завтракал. Меня не волнует, что ты обедал. Меня волнует только мой товар. Давай начнем сначала. У меня есть товар, у тебя есть деньги. Покажи, я должен быть уверен. Деньги есть. Давай товар, Джонни. Вот видишь, Джонни, как получается. Бери свои деньги и проваливай. У меня плохое настроение. Ах да, Фреда, мой ствол. Спасибо тебе. Он подсунул нам дерьмо, как я и думал. Заберите-ка у него мои деньги. Как ты мог? Как ты мог налокаться? Давай тебе говорю! У тебя тут двое детей! Тебе в школу идти! Через лес! Честно, тебе грибов! Грибов давай! Пиво налить ему надо! Поднять ему на ноги надо! Давай! Чё ты хочешь? Достай грибов с антресоли, пиво ему свалим! Не мотайся! Давай! Мать твою! Чё встал? Чё ты встал? Помогай! Что ж ты будешь делать? Давай поднимайся! Давай, давай! Где грибы? Где грибы, я тебя спрашиваю? Где грибы? Где? Грибов с антресоливать! Где они? Ты что делаешь? Ты что делаешь? Ты серьезно? Выплюнь! Выплюнь! Выплюнь, я сказал! Это опытный образец! Выплюнь! Я отошлю тебе в спину! Ну в магазин! Успеешь дотолстеть до соседней улицы! Ты что? Вставай! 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 Что ж ты будешь делать? Давай поднимайся! Давай, давай! Магазин скоро закроется! Успеешь доползти! До соседней деревни! Хлебушка не забудь!
Обманул я его. Эй, мужик, с тобой все в порядке? Я чувствую за мной хвост. Нужно заметать следы. Ты метелица, метель, консистенции кисель. Скрой меня от глаз чужих и от нитей колдовских. Ха-ха-ха-ха. Сейчас выбегаем и валим его. Слушай, мне не с чем выбегать. Дай какую-нибудь пуху. Сейчас, подожди. Ни хрена себе. Дай что-нибудь другое, а? Есть другое. Ты бы еще гранату взял. Так я и взял. Вот она. Блин, ты нормальный вообще. Убери. Ну, как хочешь. Есть что-нибудь другое, кроме этого бреда. Конечно, есть. Держи. О, вот это уже поинтереснее. Купол неба, большой и звезд. Юпитер, Юпитер, космос меня услышал, и метелица замела мои следы. Смотрите, какой снег, снег. Алевтина Ивановна, ну сколько я вам раз говорил, всего лишь 2 дольки на ночь. Так, я теряю. Ага, новый звонок в нашей студии. Ага, рассказывайте о своей проблеме. Лев Волков, Лев... Здоровья вам и вам того же. Лев Волков, какая игра слов. Вы просто оцените эту игру слов. Сегодня величайший день. Сегодня я получу свою первую работу. Заперто, но у меня есть магия Юпитера. Она работает. И мы находим. Зима наступила неожиданно. Утром только сентябрь был. Уже зима. Где-то сходка здесь. Погонами отвечаю, что где-то в этих гаражах. Похоже, где-то там. Чё там по учебнику-то? Ствол забыл. Но китель-то я не забыл. Кителек. Фуражка. Так. Кителек-то здесь. В прачку отдал. Надо бы переодеться, пока никто не видит.
Ща мы оденемся. Ну-ка, на-ка, подержи. Прохладно, зима. Села, что ли, из прачки-то? Чё теперь делать-то? Что работаем почти без выходных, что разлуки нескончаемы порой, Гляди, труп лежит. встречи ненадолго. У тебя мел есть? Только Обвести снова надо, как в поднимает учебнике нас было орел и написано. уводит за собой в незримый бой. Так, кто-то там Наши в гараже разговаривает. Я сейчас обведу это тело, а ты следи вот за тем гаражом. Если кто-то выбежит, обязательно мне скажи. Вот как бывает-то. Это не подставка. Это подставка какая-то. А кто это у нас тут после бани вышел? Что же ты такой за чудо-юдо? Ха-ха-ха! Я слышал, вам нужны великие люди, сильные личности. Вот он я, Юпитер Иноговарович. Я перед вами, и у меня есть справочка. Что ты умеешь? Что ты можешь мне предложить? Я могу предсказать тебе будущее. Это я тебе сейчас будущее твое предскажу. Если через 10 секунд ты не выйдешь из этой железной двери, Сантина и Фреда приедут сюда, и на меня ты взирать будешь из твоего шара. А твой шар будет лежать в этом пластиковом мешке, ты понял меня? Вижу будущее. Ты туз черный, туз, а рядом с тобой король красный, и он не дремлет, и вы рядом. Я смотрю, ты не очень-то меня понял, да? Еще раз говорю. Гаси свет! Место преступления за этой дверью, как по учебнику. Глухой район, гаражи. Заходим по одному. Всем лежать! Смотри, место преступления. Ну тут нет никого. Я чё, опять опоздал, что ли? Ладно, хоть труп обвел. Кто это там у нас? Нет никого, ладно, сейчас оперы приедут. Не услышь от него худого слова. Толку был с него правды, как с козла молока. Но вреда, однако, тоже никакого. Он жил на выпасе возле озерка, не вторгая чужие владения. А вот этого Но я забираю заметили с собой. скромного козлика, избрали в козлы отпущения. Ладно.